Да, поделите, пожалуйста. Ну, спасибо. Поэтому Игорь Александрович, начинаем. Не, это, это нужно, вот, понимаешь, это нужно, я даже не знаю, вот, вот сейчас э, просто за что платят жильцы? Вот платят жильцы за не за память. обслуживание домов, за память а память, за то, что память. за... А, да за то что вот управляющая компания за их же деньги а, охраняет себя от жильцов это, это это понимаете это даже я не знаю как это назвать uh. Uh. А сказали вообще не пускать. Так, так это люди никак? собственники. Как То это? Есть можно они не могут. Не платить? Платить. Так, ну собственники. собственники. И у нас вот у моего дома и у Валина у нас служащие компания и, и, и у, был, у нас. Был, мало того у меня, заключал, у меня с ними договор заключен. На, на каком да, основании все. я не могу прийти? Ну, ну да, комментируйте да. потом. Вы сейчас совершаете прям фанатизм. Мы имеем полное право пройти в помещение. И мы имеем право просто снехтывать ваши указания. Здравствуйте. Здравствуйте. А что происходит здесь? А вы почему собственно, никак не выставили? Ну, у вас же приемное время, приемный день. Скажите, а что не приемное так? так? Спасибо. А вы с какого дома? С этого же, 14-Б. Нет, я не должна вас Я с, вами с вами. Но... Смотрите, давайте, я, нет, я вам нет, даже нет, вот нет, сегодня нет, мне паспорт, нет, да. вот, вот видите, пожалуйста, новенький паспорт, вы первое, кто увидите мою регистрацию, вот пожалуйста, чтобы, извин, извините, не извините не а, делайте, я верю, да. А прокомментируйте, пожалуйста, почему сохранить и что, что у него указания, не пускать конкретно нас, да, почему? почему? Не может быть таких указаний, есть, не может быть таких указаний. А поэтому...

Путик, Вечер. Ну тут, конечно, было движение, Ты, Ты сидел с Кириллом, он тогда был? Не <свист> а, не сейчас? <свист> Что -то такое было? Прямо? <свист> Нет, <свист> не, Никто тут не, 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 не,